Всем привет! С вами я, Георгий Чепуренко, и сегодня мы поговорим о начале сезона в Крымской премьер-лиге, а в особенности о выступлении там футбольного клуба «Севастополь». В самом начале болельщики ставили большие надежды на футбольный клуб «Севастополь», но он их не оправдал. Взяв Суперкубок Крыма, мы как-то вознадеялись на него, вот наша новая Барселона, наш новый Реал, будет играть в Крыму, а Эль-Классико Таврия Севастополь всегда будет оставаться за нами. Но не тут-то было. Уже второе эль классику Крыма мы играем 2-2 с Таври. В первом матче мы вели 2-0. В результате во втором тайме пропустили две бабочки. А во втором матче мы вели 2-1 и пропустили. Важнейший гол на последних минутах. Севастополь идет вторым. Отставая на табли уже больше, чем на 7 очков. Будем надеяться, что в следующих двух кругах Севастополь возродится и будет забивать все больше и больше. Что касается Кафы. Кафа клуб с характером, как мы это уже увидели. Показав уродливое начало сезона, она с восьмого веса перебралась на пятое. Так это в ожесточенной борьбе Крыма, где клубы чисто теоретически все почти равны. Таврия еще при Украине была очень сильным клубом. Таврия была самым первым чемпионом Украины еще в далекие двадцатые годы. Бахчисарай, клуб, не совсем понятный, то он побеждает, то он проигрывает, ну, в общем так. Беркут из Армянска, клуб сильный, забивает мало, но очень хорошая игра в обороне. В основном я выделю десятого номера, он, к примеру, как в Барселоне Месси в Реале Рональда тащит их. Ну, в там еще есть пару игроков, которых можно было отметить. Но не будем отвлекаться, мы говорим про Крым. Футбольный клуб Ев... Еф... Да, Евпатория, прошу прощения. Клуб, на который также возлагают большие надежды, но пока он их, как я уже сказал, не оправдывает. Рубин Ялтинский, это сенсация сезона, как в сезоне 2014-2015. В итальянской серии А, к примеру, была Самдория. Ну, феодосия середнячок, так скажем. Ну, что вам еще сказать? В следующий выпуск мы посвятим чемпионату мира 2018 года. И он будет конкретно посвящен клубам, которые могут не пройти. О, сборным, прошу прощения, которые могут не пройти на чемпионат но в основном в спортивных аренах, на которых и будут проходить матчи этого мундиаля. На сегодня все. Если понравилось, ставьте лайки здесь. Ну, а если захотите подписаться, подписывайтесь здесь. С вами был Георгий Чепренко и его канал Футмок. Пока!